Так, надо срочно приготовить ужин. Что есть в холодильнике? Блин, у меня зависло. О, есть 3 сосиски как раз. И макарошки. О, сделаю сосиски с макаронами. Так, ну вроде бы все сделано. Мне же стула не хватает. О, придумала, возьму из своей комнаты. Так, надо их позвать. Идите кушать. Ужин готов. Спасибо большое. Пожалуйста. Спасибо, мам. Давайте садитесь, кушайте. После того, как они поели. Так, Андрей, иди посмотри там телевизор, а я уложу Лизу спать. Хорошо. Так, пошли, доченька. Так, вот твоя пижамка, одеваю ее. Это сюда. Ой, я забыла ночь сделать. Так. Спокойной ночи, мам. Спокойной ночи, дочь. Так. Теперь надо помыть голову. Все готово. Так, Андрей, у меня двухместная кровать, поэтому ты будешь спать со мной. Что, правда? Да нет, я лучше на улице посплю. Нет. Ты будешь спать на моей кровати. Ну, ладно. У меня никогда еще такого не было. Ну вот. Пошли, я покажу. Вот это моя комната, только стул надо поставить. Вот. Вот здесь мы будем спать. Только сейчас я переоденусь. У тебя нет ничего переодеть, чтобы поспать? Нет. Ну ладно, завтра тогда я куплю тебе вещи. Что, правда? Конечно, правда. Спасибо. А пока в этой одежде переночуешь. Только сейчас я маску одену. Хорошо. Вот маска. Все. Ой, извини. Да это я просто... страшно немного в маске. Некрасиво. Да нет, давай. Ну все, давай уже спать. Включаю свет. Спокойной ночи. Спокойной ночи. Да блин. Чё не все время говорю круг. Наступил день. Так, уже день. Надо снять маску и переодеться. Я, наверное, одену... Да, одену в чем вчера и была. Все, иду снимать маску. Так, надо еще голову помыть. Все, теперь точно готово. Надо сделать завтрак. Только двери закрою. О, Анюта. Ой, извините, у Лизы. Типа здесь были двери. Так, все закрыла. И мою комнату надо закрыть. Типа здесь тоже были двери. Все, она все закрыла. Так, чтобы сделать на завтрак. О, тосты. Сделаю тосты. Так. Ну, типа вы этого не видели, что я их на пол ложу? Так, типа здесь были тарелки, просто мне лень их доставать. Поэтому вот. Так, еще надо чай налить.
Ой, блин, зачем я выпила? Ну, типа, вы не видели, что она это выпила. Вот так. Да что такое? Короче, сейчас. Так, все, завтрак готов. Надо будить Лизу и Андрея. Спущу сначала Лизу. Дверь. Лизочка, вставай, дочь. Можно еще 5 минуток. Ну ладно, ты пока поспи еще 5 минут, а я пойду Андрея разбуду. Хорошо. Андрей, просыпайся. А что, я проспал, что ли? Нет. Не, ну а что? Так, я приготовила уже завтрак. Садись и ешь. Сейчас еще Лиза встанет. Да блин, у меня там стоит фигня это. Я постоянно что-то наливаю туда. Так, где Лиза? Ее уже нету, мы уже позавтракали. А ее все нету. Лиза, ну вставай. Ну ладно, встаю. Давай, пошли. Завтрак это то мы уже все позавтракали. Доброе утро, Лиз. Доброе утро. Спасибо, мамочка, Спасибо, мамочка, за завтрак. Короче, я забыла. Да, пожалуйста. Так, как я уже говорила, тебе надо купить одежду, потому что тебе даже не в чем спать. Хорошо. Так, доченька, ты поедешь с нами или дома останешься? Ну, не знаю, я хочу с вами поехать. Хорошо, сейчас я соберусь. Так, надо одеть одежду. Кепочку еще один, потому что там жарко. И чуть-чуть надо накраситься. Ой, блин. Надо шиться. Все, готово. Так, Анюта, давай я тебя переодену и пойдем. Все, переодевайся в свою одежду. Все, пошлите. Так, еще надо купить Кэти корм. Пошли, Андрей. Так, вот, сумочка. Теперь точно пошлите. После того, как они все купили. Так, загружаю. У меня загрузка. Вот. Так, ну вот мы и дома. Давай раскладывать вещи твои. Так, доченька, ты иди пока в свою комнату. Хорошо. Так, ну что, порисую. Ой, блин. Давайте сделаем вот так. Да давай, берись. И вот так. Так, пошли, Андрей. Все надо разложиться. Я пока одену вот это. Так, все, я готов. Так, я тоже сейчас переоденусь в домашнюю одежду. Так, вроде бы все. Так, ну и на этом я хочу закончить с
свой 4-й, по-моему, это часть сериала «Приемная дочь». Ждите 5-ю, наверное. Вот, короче.